Всех приветствую на моем канале «Сам себе режиссер». Меня зовут Ольга. Сегодня 22 мая. Вот такой букетик я вчера принесла. Новый день, новое видео. Ну, красивый же. Ну, смотрите, какая красота. Ну, надо же. Для красоты. Я вчера показывала, где его. Кустик такой. Это такой кустик. Надо же. Красиво. Ну, поставила для настроения. У нас утром. Фрося уже здесь, как здесь. Рыжик мается. Ты что маешься? Мы ж тебя накормили. Мается, смотри. Как знали, что вчера последний день хороший. Ходили на природу. А сегодня дождь. Но для нас и это хорошая погода. Надо обязательно немножечко спрыснуть. Капает. С крыши, видите? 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 Ну, что задумалась? Ну, что задумалась-то? Ешь уже. Это святое дело. Как я с камерой, так ты тут шуршишь. Да, Фроська? Фрося? Вот она у нас какая Фрося. Фрося у нас такая красавица. Радует, что бумаг меньше. Смотрю, прямо совсем хорошо. Ну, это ж прям красота. Даже под окном в кустах нету ничего. А то ветром тут по новой понадуло. Сюда прямо сюда все. Хорошо, чистенько вроде. Для нас это считается чистенько, как было, помойка. Я вчера и утром сняла на прогулке, и пришла попозже тут перед огородиком. И в огородике еще вечером сняла. Во, вчера я дала дрозда. То вообще забываю про камеру. Ну, надо в огородике, конечно, пройтись. Там какие-то цветочки зашли непонятные. Хотела спросить. Сфотографировать и то забыла. Хотя бы спросить у Наташи или у кого-нибудь. И забыла. А уже когда переоделась, сижу в домике, за телефон взялась. Ой, а чё ж я не сняла? И себя тут маленько сняла. Сижу, деловая. А калитку уже закрыла. Ну, ничего. Все лето впереди, даст Бог, лишь бы здоровье было, все хорошо было. Римочка, я все в твой домик любуюсь. Всем приветики, всем, Наташа Зёмгов всегда мне сердечки прислала. Наташи, Самурской области Евгения. И еще одна Евгения откуда-то забыла уже. Галина Фи вспомнила. Сейчас давно уже она ничего не пишет. Ну вот кто еще комментарий оставил, то еще и на памяти. Славик, привет. Хорошо, что тебе нравятся прогулки по лесу. Ну, естественно, что ж плохого-то? Кто что любит? Кто любит по городам, по магазинам, а кто любит на природе посмотреть что-нибудь. Ту же травку зеленую. Сейчас особенно все зелено. Вот летом немножечко потускнеет зелень. А вот весной, ранней, ну, май, начало июня, очень яркая зелень. Что трава, что дерево. Это да. Дождик. Вот так вот. Это хорошо. А я вчера накрыла грядочку. Ну, не пойду открывать. Можно, конечно, сходить, потом идти накрывать. Ну, чтоб, думала, не... Ветер у нас, ветра такие были, чтобы не просушила ту грядку. Ну, только запихала семена. Оно проветрится и все. Надо поливать. А чем поливать? Может быть, сейчас дождик бы прошел хороший, то бы в ямке набралась бы вода. Я показывала вам ямку, по-моему, эту.
А так, не знаю, она все убывает и убывает. Земля ее всасывает, всасывает, да и испарение идет. И там уже мало. Ну, ведерочко зачерпнешь, не больше. Да еще опасно, так низко спускаюсь, наклоняюсь. Если голова кружанется, только бултыхнуться туда можно. Ну, посмотрим. Время покажет, жизнь укажет, все будет так, как по судьбе написано. Все так и будет. Вот и дождь пошел. Я сегодня во сне видела Лидию Ивановну, мою подругу 40-летнюю, стаж у нас с ней. Общение, дружбы, звонков. Царство небесное. Так и ясно. Я к ней пришла в гости, но это не ее дом. Во сне. В глазах стоят нарезанные помидоры. Я вроде бы все принесла, понарезала. В лицо не вижу, знаю, что он напротив сидит. И мы с ней так это по рюмашечке. Так хорошо. И она поднялась, говорит, я пойду спать. И вышла из-за стола и пошла, легла спать. Я так заглянула, вижу, ноги ее спит. И пошла. Представляете? Ясный-ясный сон, как будто... Но не ее дом, не ее. Просто стол длинный со всеми блюдами. Проснулась, говорю, царство небесное, Идочка. Она в сентябре умерла. Она сердечница была. Но все равно в 21 году 80 лет было. В феврале. Рожденная 23 февраля 41 года. В 21 сентябре умерла. Она пила таблетки от сердца уже лет, так скажу, с 55, наверное. У нее давление сильно скакало. И была аритмия. Весной и осенью она на капельницы ходила. Ну, тут, видимо, я так подозреваю, что осенью не сходила, наверное, на капельницы. Ой, наверху собака лает. Так что сегодня у меня вот такой сон. Проснулась, аж не верится. Хорошо, Наташа творожок со сметанкой поела, сказала. У нас еще вчерашняя осталась запеканка, немножечко кусочек. Ну и рогалики есть. Чай есть, чем попить есть. Не, сейчас буду чай пить. Ой, как собака лает. Теперь я села завтракать. Рогалик для удобства порезала. Такой он внутри у нас. С повидлом. Шурик, ты ж поел. Чего заглядываешь? А Фрося бастует, ждет рыбы. Все, пошли гулять с поводком в дождь. Не боишься? А куда деваться? Пошли. Вот я подметала недавно. Вот что сделали сегодня, вчера. Видите? Это бесполезно за людьми. Надо брать сейчас веник опять выметать. Ну что это бесполезно. Ох, дождь какой. Куда пойдем? А? Куда пойдем? Не хочешь?
На улице ни души. Дождь. Я ее вцепила, она побежала. Ну, пойдем, сходим. Я зонтик взяла. Куртку одела с капюшончиком. Грета не хочет и дождик. Ой, не любит она дождь. Не водоплавающая, значит. Ну, пойдем все равно. Дальше прогуляться. Что же нам будет лежать колом? 9:30. Или 10, я чуть не глянула. Ну, позавтракала и сразу пошли. Она есть отказывается. Прогуляемся. Здесь только мусора было. Молодцы, убрали там. Ну, нет, 2 бумажки лежит, ничего страшного. Дорога в город. Наш дом. Римочкин дом. Наши окна, дорога. Смотрят вечером и днем. Помните, песня была? Ой. Выглядывает, одна не хочет идти. Пройдемся все равно. Почему? Сейчас пройдем там, где военкомат. Там не так травы много. Асфальт. Я туфли одела. Ну, у меня те боты на даче, на огороде. Но здесь, конечно, трэш. Грязь. Но здесь убрано. Здесь помойка была страшенная. Я думала, никогда не уберется. Мне ничего убрали. А все равно ветром то опять дует. А помойка как? Помойка чистая. Слава Богу. О, пакетик висит, как фонарик. Наши окна. Деревья посрезали. Капюшон на глаза накидывается. Откуда они посрезали их? Даже не вижу. О, красота! Да и только. Ну, как говорится, вам здесь не прогулочный парк. Можете не ходить, кому не нравится. Так, наверное, скажут. А зонтик взяла, потому что камера включена. Пустой бегает. Все равно вымокнет уже. Приду ее просушу. Попробовать фен включить. Наташа, не знаю, пробовала, нет. Коты боятся, собака не знаю. Феном просушить ее. О, яблонька скоро зацветет. Видали? Дичка. Дичка скоро зацветет. Вот только и спасает природа от грязи. Неохота на грязь смотреть, хочется на деревья. Да, 22 мая. Вот, казалось бы, ну что телефон вот так держать, а рука устает. Да, пойдем сюда, здесь не так много, там везде трава. Там везде по тропинке. Ну, там тоже можно по тропинке. Ну, наверное, здесь пройдем, потом вокруг обойдем. И как раз будет наш маршрут.
Что-то ворон не слышно. Сидят, притихли, наверное, в своих гнездах. Позабились. Шо под дождик-то каркать? Кого звать в гости к себе? В дождь. Сидят, притихли. Смотрю ролики обычных людей из Германии. У них тоже то ветер был сумасшедший, поскидывало с балконов цветы, то дождь. В общем, прохладненько там, как вроде говорят. Ну, может, не по всей Германии, но где-то север там, наверное. Ой, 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 побежал, побежал. Чего там бегать, чего искать? Там яма где-то есть. Грета, смотри. Ухнешься. Так что везде. Ну, у нас давно дождей не было. Мы вот у набережной были, когда несколько дней назад. Капал такой, знаете. Ну, вот такой же, и все. И перестал. Вот сейчас перестанет. Осина. Красивая. Это вот, я даже не знаю, акация, что ли. Ну, что-то сильно большая. Вот такая. Ну, что обрезать ее надо, поэтому она не будет такой. Ну да, формируют же ее акцию. И вон яблонька такая цветет. Ах, невеста. Ах, невеста. Ну тут, ой, трава, не хочется в траву идти. И рука занята увеличить. О, дождь как. Ой, капает на телефон. Ой, Гретка. Пойдем сюда. Здесь нет травы. Здесь асфальтик полузаросший. Но все-таки какая погода не была, гулять надо. Часок погуляем. Здесь мы под дождем стояли как-то. Да, пишут люди, кто здесь служил. Вспоминают места своей молодости. А кукушка покуковала. А вороны нет, сидят. Собак не видно. Пошли, уже вся мокрая, но ничего. А что сделаешь? Что дома сидеть-то? Мотаюсь этим зонтиком тудым-сюдым, тудым-сюдым. Да, надо было взять хотя бы держатель. Рука устает, зараза. Ага. Приветики, елочки, сосеночки. Иголочки, сосеночки, зеленые иголочки.
Дождь стучит по крышам. Сегодня проснулись. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток. Дождик капает. Грета сразу притихла, свернулась в клубок. Даша говорит, пойдешь гулять? Она не сидит. Не хочет. О, наверное, пропадет. Желтеет уже. Что-то ей не так. Такой маленькой. Что-то не так. Плац позарос. Все, пройти там можно. Из-за собак люди не ходят. Собаки выскакивают. Что она попадает, зараза? Теплый дождь стучит по крышам. Позвонить ты мне не сможешь, чтобы тихо извиниться. Нету телефона у тебя, только сердце шепчет тихо. В это время вот возьмет она, да и придет. Те стихи интересные или текст. Вот возьмет она, да и придет. И ничего, казалось нормально. Так мы и разговариваем же. Нету телефона у тебя. Вот так такие тексты были. И слушали. Оно близко, как говорится, к речи к нашей. Нету телефона у тебя. А? Так вот. Все траву ест, бедная. Что-то у нее с желудком, что ли. Потому что она не кушает ничего. Ищет траву. Не каждую, как-то вынюхивает. Не любит она дождь, ужас. Ну куда деваться? Мы же идем ее гулять. Только сердце шепчет тихо. Ты уйдешь в это время. Вот возьмет она, да и придет. Вот возьмет она. Там сидят, наверное, в своих будках. Собаки-то не выходят. Ха-ха. Свобода попугаям получается. Свобода попугаям. Маленькая деревца. Вон площадка. Это лестница. Крыльцо такое. Спуск на плац. Офицеры, видать, с этого здания спускались на плац. Разрушаются ступеньки. Ой, не упасть бы, елки-палки. Под ноги смотреть надо, а не в видео свое, не в телефон. Ой, пошла все-таки. Вот видите, уже сгребается почему-то. Асфальт сгребал, кто-то скребал, кому надо. Вот там плац, заросший деревьями, кустарниками. Есть такие деревья прям большие уже.
А здесь вот дорожка одна, маломальски, видимо, часто ездят по ней. Мы там летом на крылечке сидели, загорали. Столовая, наверное, была. Все заросло. Ну еще вот машины, видно, иногда проскакивают здесь. Ну, я видела сам комендант этой площади на машине иногда приезжает. Такая машинёшка у него старенькая. По плацу пройдем. Такая маленькая сосеночка. Капает, капает, капает. Зонтик не спасает. То назад этот зонтик, то вперед. Вот какие деревья выросли. Вот площадка осталась. Вот такая сосеночка, семечка выросла. Это уже лет 10 ей. Ну да, если в конце 90-х все развезли, то уже, слава богу, 24 года. Здесь, наверное, парады принимали, как в Кремле. Я уже как-то снимала прошлым летом. Опять сюда пришла. Елочка выросла. Березки выросли из-под нее. Там портреты, говорят, военачальников висели. Мне написали как-то. Вот здесь служили. Вот. Парады принимают. Здесь вот плац. Солдаты выстраивались и говорили: ура, ура! Да здравствует, да здравствует. Что здравствует, не знаю. 7 ноября, 1 мая. О! Поднялись. А тут, наверное, были военачальники, портреты. Скульптуры даже, наверное, вон вырваны. Да, вот постаментик. Наверное, даже скульптурки стояли. Каких-нибудь полководцев. Вот все, что осталось. Как в Кремле. О, тут даже для кого-то постамент поставили, чтобы повыше. Все, уже не видно ни солдат, ни плаца, ничего не видно. Одна елочка. Не видно уже солдат, ни деревья. Ну, повыросли. Прямо из-под кирпичей растут. Вот эти любят всегда корни прятать под камни. Это вот волчья ягода. Она так любит. Она так зимует, перезимовывает. Корни спрячет под камни, под бетон. Вот она уже какая красавица. Красиво цветет. И ягодки красные потом будут тоже красиво. Ну, вербочка уже вовсю. Свои кисточки. Скоро будет пух лететь от них. Вот тоже ступеньки. Как в Кремле.
Выйти проблема. Деревья не пустят. Не упасть бы. Если здесь завалить, то дай бог. Тут, наверное, флаг стоял. Постаментик такой, видите. О, я залезла. Ура! Ура! Да. Что сделано, то сделано. Говорят, что по ошибке расформировали. А кто наши ошибки, когда замечал или исправлял? Никто. Ошибка и ошибка на этом. Ошибка была. Все. Никто не ответит за это. Ошибка. Вот так вот. Это вот засохла вербочка. Не пусти нас. Мы пройдем. Пока дождь, и комаров нет, не летают, и мошки нету. Можно погулять. Тоже плюсик. Тоже плюсик. Вот мы идем по плацу, как солдаты. Тынь, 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 тынь. Смирно. Равняйсь. Время идет. Смотрите, кто здесь служил. Сейчас ему уже, конечно, слава богу, за 60, наверное. Ну, кто когда служил. Кто в последние годы, кто пораньше. Всем уже лет до лет. Уже дедушки все. Пишут иногда. Иногда пишут. Спасибо, что снимаете. Ну, а что тут снимать? Снимаю. Деревья одни. Деревья. Уже и Кремля не видно. Все заросло. Собаки бедные из будок не вылазят, сидят. Чтобы уже выскочили. Уже б налаялись. Дорога к военкомату. Ну, мы пойдем еще маленько пройдемся. Да. Было время, как не то, что нынешнее племя. Помните про день Бородина? Да говорят, еще какие. Не то, что нынешнее племя. Да и нынешнее племя. Всякие есть. И в то время были всякие. И в это время все разные. Не сказать, что прям раньше все идеальные были. Подростки, пацаны, девчонки. Всяких хватало. Афишировали только мало. Все это было. Было да было. Никто не сфотографирует, никто на телевидение не поедет рассказать. Все варилось в своем котле. Жили у себя дома. Малолетняя дочь, вдруг беременная, оказывается, в школе. Были и такие у нас времена. Не надо говорить, вот раньше воспитывали, вот раньше были. И не просто в неблагополучных семьях, нет. Я знаю, в семье врача была такая девочка. Так что не всегда это в таких семьях, где как вроде бы так и должно быть. Вот все развалено. Вот она посередине, пожалуйста. Воткнулась. Мы здесь бурундука видели, бегал. И живет себе своей жизнью. Вот там они всегда корни свои прячут. Это ягода волчья.
А мы здесь загорали где-то. Я постелю себе, сижу, загораю. Вот дверь там закрыли, аж прямо, ух ты. А окна все выставлены. Вот. Бурундучок тут бегал, да. Вот, видите, какая была. Не подойти. Мокро. Ой. Чаша была с цветами. Вот. Как клумба в виде чаши бетонной. Так что были клумбы, было все ухожено. Ну, конечно, на территории гарнизона. Трос что-то опущен. Можно пройти, значит. Значит, недавно ездил сам хозяин этой территории. Ну, вот, как-то так. С плаца выходим. Не хочешь мокнуть, все бежит туда вон. Здание. Там уже все разорили, все повытащили, все, что могли. Понасорили. Кому-то что-то надо было тут. Были двери, нету дверей. Все выломано. Вот они, двери валяются. И так вот. Жизнь продолжается. Разборки. Грета, иди сюда, нельзя. Пошли. Грета. Грета. Не лази там. Грета. Грета. Ко мне. Грета, ко мне. Пошли дальше. Не надо там лазить. Там и гвозди и все. А ей, чтобы укрытие было. Мокнуть. Все равно уже намокла. Ну вот. Провела маленько по воинской части бывшей. Тут даже не одна, говорят, она была. 2 или 3. И связисты, и танкисты. Не знаю еще, что было. Связисты и танкисты. Интересно, черемуха цветет, но я ягод не видела. Я же осенью была здесь. Не видела. Вот трос лежит тоже. Значит, хозяин ездит, что-то ему надо. Опустился троса. Знаете, тут хорошо, что идти асфальтировано хоть немного, хоть не по мокрой траве идешь, что хорошо. А там на гравёрку выйдем уже. Ой, Господи, обязательно повернуться надо, чтобы болталось. Ну вот что? Птички расчирикались. Значит, я думаю, скоро закончится дождь. Ну, как чирикает. Чик-чирик, чик-чирик. А тут вот 2 яблони. Чик-чирик, чик-чирик. Яблони цветут. А тут черемуха немножко. Я думаю, что-то это сняла, не похоже на яблоню. Черемуха рядом была. А я знала, что есть яблоня. Еще с прошлого года. Чик-чирик. Чирикает. Не знаю, посадил он, не посадил. Все эти пыльцы.
лужи. Как быстро. Лужи быстро набираются. Ну, если бы он так вот 2 дня прошло, то у меня на огороде была б вода. Вот сейчас можно высаживать все, если только не будет морозов. Под дождичек высаживать очень хорошо. Растения хорошо себя чувствуют, и воды много не надо. Я когда дома высаживали мы, всегда под дождь, мы даже воду в лунку не лили. Не утруждали себя, хотя вода есть была. Полные бочки набирали. Ну, не поливала. Я возьму, лунки набьет. Я быстро побежала, покидала их. Тяпкой пригребли и все на это. Ой, я сейчас посмотрю по роликам. Ой, как же они танцуют возле каждого растения. Ой, да не захочешь тогда этих овощей так танцевать. Боже мой, лунку руками, туда что-то еще насыпят, переместят. Потом водички, потом это, потом придавливают, танцуют, придавливают, танцуют. Ой, если я 200 корней так буду танцевать, то я как раз к урожаю уже и посажу. Ну что? Это когда 10 корней садят люди, вот они танцуют. Ну, хотят с одного корня ведро помидоров снять. Может, это и так. Может, это и имеет место быть. Не знаю. Ну, как-то в селе. Также и я садила капусту. Просто, знаете, как пикируют, точно так я высаживала капусту. Земля пух. Я вот пальчиком так. И маленькую высаживала. 2 листика и посередине селедочка. Все, она как будто бы ее и не трогали. В некоторую лунку 2 штучки. Мало ли, если одна плохая будет, вторую выдернем. Своя ж капуста. Что, жалко, что ли? 9 мая садила капусту прямо на землю. Просто накрывала целлофанчиком. Такую рамочку. Рамочка была. На эту рамочку целлофанчик. И все. 10 июня высаживала. Никакой тебе воды под дождик. И я ни тяпкой, ничем не пользовалась. Высаживая капусту. Так пальчиком раз и туда. Пальчиком раз и туда. Но расстояние, конечно, естественно, побольше. И так пикировала. Вот так я садила капусту. И была капуста, мы всегда при капусте, бочка капусты с солью. Торговать овощами не торговали же в то время. Что лишнее пораздаю. Включилась. Сама собой включилась в кармане. Это говорили, что тюрьма, что ли. Здесь вот такой постамент. Знаешь, из бетона, как крепко. Сколько лет. Мы там были зимой. Кто-то заезжал даже, смотрю, есть следы от машины. Да, кто-то заезжает. Вон трава примятая. Кто-то заезжал. Страшное дело. Грета, не пугай. Грета пугает, бедная.
гремит. Следовательница. Листвяночка какая красивая. Листики мелкие-мелкие. Пушистик. Вот видите, как она вот оттуда прям семечкой перезимовывает и растет. Какие интересные листики. Ну, все сохранилось. Бетонированная стена стоит, чуть-чуть наклонилась. Ну, уже туда не пойду. Дождь. Может, в сухое время сходим. Ну, какие стены стоят. Деревья выросли под стенами. Видите, опять под стеной вот это. Бузина под самой стеной. В карман положила, отключила телефон, а он там бьется, видно, и включился. Сейчас темно будет. Несколько минут, секунд темно будет. Не вырезаю. Сидеть, копаться. Что у меня? Неважное такое видео, что 20 человек посмотрят, и хорошо. Ты что там нашла? Спрятаться надо, спрятаться. Вон сверху проволока колючая. Пошли, пошли. Березка. Пошли. Ворота были. Видите? Все было как надо. Ну, наверное, беглых тут прятали, кто убегал в самоволку. КПЗ раньше называли, говорит, тюрьма. Мне сказал, тюрьма. Ну, раз закрыты двери, раз тебя посадили, значит, тюрьма. Пошли. Ну, пошли.